Девчонки, мы в Одессе. Ура, перебираем камешки. Кому что досталось? Мне досталось сердечко. А мне вот в виде такого яйца. Я тоже похожа немножко на яйцо, но больше на памятник. А вот смотри, трапеция. Или такое сердечко, только с чуть-чуть тупым этим. Стрела. Стрела. Ух ты! А если как знаковый символизм? Сердечко это что ты такой человек сердечный, объединяющий. Если яйцо, я, наверное... Ну, как новую суть, что-то вынашивается. А если стрела, то Рамзие нужно устремиться. Давайте Ну их и знак размазать. Скорпиона, это же тоже здесь некая стрела, которую нужно преобразить как в лебедя, в чистоту и красоту отношений. Сердце, оно связано.